Как избавиться от любого кашля и вязкой мокроты? Элементарно. Для приготовления супер крутого средства нам понадобится черная редька. Где была ботва, ножом делаем вот такую вот площадку. Теперь ножом нам нужно сделать углубление. Посмотрите, как это делаю я. Должно получиться примерно вот так. С другой стороны, где был хвостик, мы снимаем вот такую площадку. Теперь, где было углубление, сюда мы будем накладывать мед. Теперь редьку с медом нам нужно поставить на стакан. Посмотрите, через 2-3 часа мед с соком редьки будет проходить в стакан. Эта жидкость помогает при сухом и мокром кашле, при вязкой мокроте, при острых респираторных заболеваниях. Идеально повышает иммунитет. Принимать по 1 чайной ложке 3 раза в день.